Всем привет, друзья! С вами Александр Лазарев и Дикая жизнь. И в этом выпуске я снова, как обычно, хочу поговорить про комфорт. Хочу предложить интересную концепцию, как можно довольно быстро в лесу собрать конструкцию, которая поможет вам и сесть на нее, и которая послужит вам столиком, и на которой можно будет разжечь костер. Разумеется, костер кто-то может развести прямо на земле, но в сыром лесу, в заснеженном лесу это бывает не всегда удобно. Снег и влажная почва, они поглощают очень много тепла, ну и поэтому иногда проще костер как-то приподнять над снегом, над землей. Об этом пойдет речь. Для вот этой концепции мне понадобится два дерева, стоящих близко друг к другу на расстоянии 3 метра примерно между ними. Раз дерево, второе дерево. И дальше мне понадобятся две прочные жерди длиной больше, чем расстояние между деревьями. Итак, поехали. Пошел искать жерди. Я добыл жерди, и теперь мне нужно будет привязать их к деревьям, так, чтобы они располагались параллельно земле на какой-то комфортной высоте. С одной стороны жердь, с другой стороны то же самое. Для этого я к дереву привяжу полусхватик, ну и как раз за него привяжу жерди. Погнали! С одного края я жерди закрепил уже, и в принципе уже в таком состоянии можно использовать все это как импровизированное кресло для отдыха. Достаточно взять любую поперечину, положить ее на жерди. Поперечину можно взять несколько, чтобы ваша сидушка была шире. Вот, и все, я сажусь, отдыхаю. Перед собой можно прямо на земле уже сейчас разжигать костер и отдыхать. Разумеется, ноги, когда вы долго ходите по снегу, могут промокнуть, замерзнуть. И чтобы они меньше мерзли, можно их закинуть вот таким вот образом на вот эти жерди, подставить поближе к огню и сидеть греться. Но мы пойдем дальше, усовершенствуем конструкцию, чтобы она стала еще комфортнее. Для этого я с того края вот эти жерди тоже подниму и тоже закреплю за дерево. Погнали. Повторяю то же самое, тоже вяжу узелок и подвязываю жерди.
готово. Теперь можно собрать полноценную сидушку. Не из одной жердочки, а из нескольких, чтобы сидеть было вам действительно удобно. Вот, сейчас я хочу напилить деревяшечек по расстоянию между вот этими жердями, чтобы они образовали собой две сидушки для меня и для Кирилла, для оператора. И как раз вот эти жерди еще хороши тем, что на них можно дрова положить, когда вы их пилите. То есть пилить их не на снегу где-то, не на земле, а стоя, не сгибаясь на привычной, на комфортной для себя высоте. Перед тем, как пилить, я, наверное, вот эту дровину распилю на две половинки, чтобы мне было удобнее. И потом уже каждую часть напилю на более короткие кусочки. Да, кусочки прям сразу вымеряю по нужной ширине и сразу отпиливаю такую длину, которая мне нужна. Чтобы тратить меньше сил, я эти деревяшки надпиливаю не до конца, а только частично. Сделаю нужное количество надпилов и потом разломаю уже. Все, теперь можно смело ломать. Например, кстати, используя вот эти жерди как рычаг. Вот. Ну и таким образом напиливаем нужное количество деревяшечек. Будет у нас сидушка. Итак, сидушки я собрал. Теперь я хочу собрать посередине аналогичную конструкцию, как сидушки, только для разведения костра на ней. И если сидушки должны быть максимально сухие, чтобы вам было тепло и сухо, то вот для костра я хочу взять дрова потолще и максимально сырые. Я нашел елку, которая лежала прямо в снегу, выкопал ее и сделал настил из нее. Ну, то есть мне нужно, чтобы вот эта сама платформа не прогорела, чтобы костер не провалился. И уже поверх этой сырой платформы я сделаю закладку сухих дров и разведу огонь. Поехали! Итак, площадку под костер я собрал. Она у меня получилась двухслойная, чтобы она дольше прослужила и чтобы не прогорела. Нижний слой собрал из бревен потолще. И у нижних бревен я постарался убрать все сучки и выбрать их максимально прямыми. И постарался их подогнать друг к другу максимально плотно, чтобы не было лишнего притока воздуха, не было лишних щелей, чтобы угли по минимуму проваливались вниз. И, соответственно, чтобы эта площадка меньше перегорала, дольше служила. Все, площадка готова, теперь на нее можно выкладывать уже дрова сухие непосредственно для костра, закладывать туда всякую мелочевку и поджигать, отдыхать. Пошел за дровами, друзья. Что-то я уже притащил, ну и сейчас, наверное, возьму что-нибудь потоньше, чтобы будет легче разгораться. Погнали!
Как видите, друзья, костер прекрасно горит. Вот эта площадка под костром, она пока не думает прогорать, потому что дрова я взял специально сыроватые. И все равно, как бы плотно я эту площадку не складывал, есть какие-то там щелочки небольшие, и через них поступает все равно воздух, идет тяга, поступает много воздуха, много кислорода в костер, и он горит просто прекрасно. Это не идет ни в какое сравнение с тем, что было бы, если бы я жег его на земле. Вот, еще, друзья, смотрите, при необходимости можно этот костер весь на направляющих подвинуть. Подложу дровишек. Вот, и я могу перед своей сидушкой, между костром сделать, например, столик. То есть я просто беру вторую сидушку, складываю из нее столик. Когда буду готовить там или, не знаю, пить чай и так далее, очень удобно. Снял с костра, поставил, все, замечательно. Кстати, смотрите, вот этот костер находится на очень комфортной высоте для меня. Стоя перед ним, я могу прекрасно готовить. Получается прямо варочная панель, как на нормальной человеческой кухне в городе. И можно, кстати, вообще сделать то же самое без костра, поставить сюда газовую горелку, смастерить столик, может быть, застелить его какой-нибудь плащ-палаткой или каким-то дождевичком, чтобы у вас получилась такая скатерть, чтобы мелочевка вроде орешков, крошек, сухариков и так далее не просачивались вниз. Будет довольно удобно. По-моему, неплохой вариант. Итак, друзья, это нормально. Итак, друзья, я сейчас хочу поставить чаю. Мне кажется, уже пора. Все, друзья, чай закипел. Снимаю. Чтобы чинки не попадали мне в чашку, я люблю вставлять в носик чайника еловые веточки. Они не дают чинкам попасть в чашку. Мелочь, а приятно. Да, друзья, кстати, я чайник ставил сейчас на угли непосредственно. У чайника плоское дно, он невысокий, он прекрасно стоит на углях. Но можно чайник или котелок и подвесить над костром. Достаточно
сверху натянуть веревочку на такой высоте, чтобы она не перегорела, или металлический тросик костровой, сделать какую-то оттяжечку, и, пожалуйста, любой котел можно подвесить прямо над костром. Вот такие, друзья. И давайте пофантазируем сейчас, как можно еще улучшить вот эту всю конструкцию, сделать ее более комфортной. Если идет дождь, вы можете накинуть на себя любой или дождевик, или плащ-палатку и так далее. Тогда тепло будет идти на вас. И как бы попадать под плащ-палатку вас прекрасно греть, в то время как вы останетесь закрыты от осадков. Можно точно так же натянуть сверху веревку между деревьями и сверху сделать какой-нибудь тент. Для этого костер, разумеется, мы сдвигаем в одну сторону, тент мы делаем немножко в стороне от костра, чтобы тент не прогорел, конечно же. И, в принципе, можно на самом деле вот так вот полулежа даже и спать. Костер я просто сдвигаю ближе к дальнему дереву, прислоняюсь к дереву, да, делаю такой вот лежачок для себя, чтобы мне хватило его длины, чтобы закинуть ноги. И отдыхаю. Ну, конечно, надо тут понимать, что костер должен быть на достаточном расстоянии, чтобы ноги у вас не сгорели, и нужно за костром постоянно следить. Ночевать я бы так не стал, потому что вот этот вот поддон под костром может прогореть, перегорят ваши жерди, которые составляют основу конструкции. Ну, ничего хорошего не получится. Но как такое очень быстрое убежище, которое собирается за там, буквально полчаса, это интересный вариант, интересная концепция. Вы оказываетесь приподняты над землей, вы не мокнете ни от снега, ни от там какой-то еще влаги, если вы, например, на болотистой местности остались. Вы находитесь в сухости, в тепле, у вас есть костер, вы можете приготовить еду, вы за счет тента закрыты от осадков. Вот такая вот концепция, друзья. Ну, как минимум, имеет право на существование, и мне кажется, неплохо про нее знать, в какой-то ситуации, может быть, она выручит. Все, друзья, на сегодня все. С вами была «Дикая жизнь», Александр Лазарев. Если вам понравился выпуск, ставьте палец вверх, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски. И, конечно же, подписывайтесь на наш канал, потому что у нас на канале очень много всего интересного. А на сегодня все, друзья. Счастливо!